Самый красивый корабль мира прибыл в Лос-Анджелес. Легендарный итальянский парусник Америго Веспуччи, названный в честь флорентийского исследователя, пришвартовался в Лос-Анджелесе в рамках своего мирового турне. До 8 июля корабль, построенный в 1930 году, будет открыт для публичных экскурсий. Посетителей также ждет фестиваль Villaggio Italia с итальянской едой, кинопоказами, выставками и скульптурой Ля Давид. Подписывайтесь, чтобы не пропустить другие новости США.